снабжает тебе и мне всем необходимым, чтобы, встречая трудности, мы могли быть вооруженными. Dieu nous donne tout ce qu'il nous faut pour que lorsqu'on rencontre des difficultés, nous ayons les bonnes armes, Чтобы ты был уже готов. pour que nous soyons prêts. Он дает тебе силу, он дает тебе мудрость. Il nous donne la force et la И sagesse. он говорит, что я Бог. Et Мы все с вами. il nous dit, je suis Dieu. И в основном мы все с вами. Et majoritairement, nous tous, Мы говорим, что Бог есть любовь. nous disons que Dieu est l'amour. Мы за это цепляемся. Nous nous accrochons à cette parole. И временами мы цепляемся, чтобы оправдать какие-то свои неправильные поступки. Et souvent, nous nous accrochons à ces paroles pour justifier nos mauvaises actions. Потому что Бог есть любовь, он меня любит, значит, он поймет, он простит и так далее. Puisque si Dieu est l'amour, il m'aime, donc il va me pardonner. Тот же самый Бог, который есть любовь, который говорит, что он любовь. Le même Dieu que vous disiez qu'il est amour, Написано, что он Бог радости и веселья. il est le Dieu de joie et de gaieté. Послушайте, если в Доме Божьем у людей, у которых Бог есть, вы народ Божий, у нас нет радости, тогда что мы можем миру предложить? Écoutez, si dans la maison de Dieu, où est-ce que nous avons le Dieu de la joie et de gaieté, nous n'avons pas ces caractéristiques, qu'est-ce que nous pouvons offrir à ce monde? Что им предложить? Потому что люди, они изнурены, они уставшие от своих забот, так скажем, мирских, все это, которое есть. Они, по идее, как Иисус сказал, идите ко мне, я успокою вас. То есть они должны найти успокоение. Они приходят в церковь, и видят, все еще более разбитые. Qu'est-ce qu'on peut offrir à ce monde si les gens du monde se soucient des problèmes et ils ont le poids des difficultés et lorsqu'ils viennent à l'église, nous sommes encore plus fatigués, encore... Они видят людей, которые не пришли, вместо того, чтобы увидеть в этих людях искры, в глазах, радостные, люди, которые дышат свободой, радостью, они видят печальные лица, печалью. Им, они спрашивают, куда нам теперь идти? Donc, s'ils viennent à l'église, puis à la place de voir des étincelles dans nos yeux, ils voient des gens qui sont encore plus fatigués que eux. Поэтому мы сегодня замечаем, Donc, aujourd'hui, nous pouvons voir que люди говорят, что церковь скучная. les gens disent que l'église, c'est plate. Не потому, что они знают много о церкви, просто потому, что они говорят так, исходя из того общения, или же из тех, то, что они замечают у верующих людей. Наблюдение. C'est pas parce qu'ils connaissent bien l'Église, mais c'est parce que ceux de quoi ils se rendent compte lorsqu'ils parlent à des croyants. Они наблюдают за верующими людьми, они наблюдают за нашей жизнью, за тобой, за мной наблюдают и видят, что на самом деле бедный человек, христианин, ходит постоянно, Господи, если он верующий, именно такая жизнь там, то лучше я буду жить своей жизнью, чем взять такую жизнь. Lorsqu'ils regardent nos vies, puis ils voient que nous sommes toujours en tristesse, ils vont penser que pourquoi est-ce que j'ai besoin de cette église, ça va être mieux si je reste dans le monde. Каждому человеку хочется жить хорошо, спокойно и радостно. Chaque personne veut vivre bien avec de la joie. И мы как церковь, мы должны предлагать альтернативу этому миру. Et nous, comme Église, nous devons offrir l'alternative à ce monde. Потому что радость, которая в тебе, не мир тебе его дал, радость, которая в тебе, именно Дух Святой тебе дал. И оно не зависит от внешних обстоятельств, оно не исходит из тебя, из твоего духа. Puisque la joie que nous avons, c'est pas le monde qui nous a donné cette joie, mais c'est le Saint-Esprit qui a mis cette joie en nous. Amen. Amen. Смотрите, Псалом 32:1. На французском будет 33:1. На русском будет 32:1. Le psaume 33:1. Написано здесь: радуйтесь, праведнее, о Господи, правым прилично славословить. Criez de joie pour le Seigneur, vous qui lui obéissez. Pour ceux qui ont le cœur pur, il est bon de chanter sa louange. Amen. Amen. И один из переводов, на французском говорит такие слова, один из переводов, что le louer est votre privilège pour les gens justes. В одном из французских переводов написано, что славить его – это наша привилегия. То есть, вот, радоваться, да, восклицать,
это привилегия верующих людей. Donc, c'est écrit que d'être en joie et de ressentir la joie, c'est un privilège que les croyants ont. Мы не сумасшедшие люди. Nous ne sommes pas fous. Просто радоваться, знаете, чего радоваться нет. Наша радость не означает, что у меня нет проблем. Послушайте, от того, что я буду сильно переживать от проблем, что-то меняется. Скажите мне, у кого от переживания что-то поменялось? La joie, ça vient pas de problème. Mais en même temps, si nous allons nous soucier des problèmes, est-ce que ça va changer quelque chose? Est-ce que quelqu'un dans cette salle, vous vous êtes soucié de quelque chose et ça a changé le Ты problème? очень сильно, когда ты просто переживал, потом ты запереживал, очень переживал. От этого ситуация изменилась. Est-ce que ça vous est arrivé que simplement parce que vous vous souciez beaucoup et vous êtes nerveux que votre situation change? От переживания обычно нервы портятся. Normalement, lorsqu'on se soucie, c'est juste les nerfs qui se И сон dommagent. пропадает. Et on perd le sommeil. А нервы, кроме Господа, как известно, не восстанавливаются. Итак, Donc, праведник – это привилегия радоваться. donc pour les justes, c'est un privilège О чем радоваться? d'être Вот d'avoir la суть, joie. секрет здесь. О чем радоваться? Мы радуемся не потому, что что-то новое появилось у меня. Библия говорит, радуйтесь. А даже ученики Иисуса Христа, они пошли на проповедь. Иисус отправил на проповедь. Donc, de quoi est-ce qu'on doit être joyeux? Donc, une fois, les apôtres ont été envoyés d'écouter une prédication. И когда они вернулись, Et lorsqu'ils sont retournés, они радовались ils étaient joyeux. от того, что бесы повиновали им. Ils étaient joyeux puisque les démons ont obéi à eux. Но почему? Потому что это было что-то внешнее. Они видели, как бесы выходили, они видели проявление, они видели вот все внешнее, что происходило, когда люди падали или что. То есть они видели это. Puisqu'ils ont vu quelque chose de physique, donc ils ont vu comment les démons étaient sortis des personnes. Но Иисус сказал им, тому не радуйтесь. Mais Jésus leur a répondu, ne vous réjouissez pas de cela. Радуйтесь тому, что ваши имена записаны в книге жизни на небесах. Soyez joyeux du fait que votre nom est inscrit dans le livre de vie. Потому что если бы их радость была сфокусирована на то, что они видели чудеса, Puisque si leur joie a été uniquement focusée sur le fait qu'ils ont vu des miracles, то однажды они не смогли изгнать беса из сына одного человека, который привел своего сына к Иисусу Христу. Иисус был на горе с другими учениками, он привел своего сына, и ученики не смогли изгнать беса. puisque une fois, lorsque quelqu'un a emmené son fils envers les apôtres, il ne pouvait pas Chassé. chasser les démons. Иисус был на горе Преображения. Jésus était à la montagne de la Transfiguration. И получается, что если бы их радость вот, зависит от того, что как, бесы повинуются, не повинуются, то у них уже была печаль теперь, потому что у них не получилось. Поэтому Иисус им говорил, тому не радуйтесь, наша радость, твоя радость, моя радость в том, что мое имя, твое имя записано в книге жизни на небесах. Туда ни у кого нету терки, чтобы стереть твое имя оттуда. Parce que si on se réjouit seulement lorsqu'on voit des miracles, les apôtres seront très déçus lorsqu'il n'a pas vu de miracle, mais il faut se réjouir du fait que notre nom est inscrit dans le livre de vie. Амин. Если наша радость будет зависеть от внешних, от материальных, от внешних факторов, то я обещаю себе, что даже через 5 минут, не более, я буду в печали. Puisque si notre joie dépend uniquement du monde physique et de ceux qu'on voit, je vous garantis que dans 5 minutes, tu vas être dans la tristesse. Почему? Ну потому что ту новую машину, которую ты купишь сейчас, Puisque la nouvelle voiture que tu achètes maintenant, идешь домой, tu reviens chez toi, неделя прошла, вторая неделя, une semaine, 2 semaines, сосед купил лучше. ton voisin a acheté une voiture meilleure. Мы люди, мы верующие, мы не завидуем, вы что? Я
Мы люди верующие, мы не завидуем. Поэтому твоя радость и моя радость, она не должна зависеть от материальных. Спасибо, что это есть. На каком-то уровне мы довольны, радуемся, но послушай, искренняя, настоящая радость, которая у тебя сохранится внутри тебя, это то, что Бог вложил в тебе. И оно не зависит от чего-то внешнего. Notre joie ne doit pas dépendre du monde matériel, mais vraiment la joie qui est à l'intérieur de nous, ça doit pas dépendre du monde physique. Радость – это следствие жизни с Богом. La joie est une conséquence de vie avec Dieu. Это следствие твоей, моей жизни с Богом. C'est une conséquence de ma vie, de ta vie avec Dieu. Это характер Бога. C'est le caractère de Dieu. Это часть Бога. C'est une partie de Dieu. И дьявол или же грех удаляет. Дьявол крадет радость через грех. Le diable va voler ta joie à travers le péché. Потому что грех, иногда бывает так, что у человека радость теряется. Почему? Потому что человек живет в грехе, в сознательном грехе. И он не может искренне выносить Божью жизнь через него, потому что грех блокирует эту радость. Des fois, les gens perdent la joie à cause d'un péché, un péché qu'ils font consciemment. Puis, lorsqu'ils veulent sortir cette joie, il y a le péché qui les arrête. Даже Бог однажды спросил у Каина и Авеля. Бог спросил, когда Каин убил Авеля, говорит, а от чего поникло лицо твое? Другими словами, ты всегда был такое лицо сияло, радостное, радужное лицо. Я видел тебя, но теперь я вижу по твоему лицу, что что-то есть. Caïn, il y avait deux frères, Caïn et Abel. Puis Dieu, lorsque l'un a commis un péché, Dieu a demandé pourquoi est-ce que ton visage est devenu triste. То есть господствуй, потому что грех крадет радость. Le péché vole la joie. Грех, он крадет радость. Он не дает тебе, он не дает мне полностью выразить, высвободить Божьего естества в нас. Потому что есть совесть, которая так или иначе говорит тебе внутри, ты что, ты такой совершенно бессовестный, что ли? Le péché nous empêche de sortir cette partie qui est imposée en nous, de sortir cette joie, puisqu'il y a notre conscience qui nous dit comment est-ce que tu peux te réjouir lorsque tu as le péché. И совесть говорит. Et la conscience nous dit. И мы понимаем, что... И вот, мы не можем, потому что то, что внутри, потом оно снаружи приходит. Et nous comprenons que ce n'est pas possible, puisque ce que nous avons à l'intérieur, ça va paraître après un certain moment. Amen. Итак, народ Божий. Donc, peuple de Dieu. Это привилегия, которую мы имеем. C'est un privilège que nous Радоваться, avons. прославлять Бога. Это привилегия. Когда мы говорим привилегия, это не то, что всем положено. C'est un privilège et de louer Dieu. Puis lorsqu'on parle de privilège, c'est quelque chose que c'est pas tout le monde qui l'a. Даже на работе у тебя какие-то привилегии есть. Значит, у кого-то нет, у чего-то, но тебе как бы дают, ну, какие-то поблажку или что такое больше тебе дают. Это привилегия. То есть не у всех. Но нам, как праведникам, как верующим, привилегии нам дали. Donc Что мы славили, мы радовались пред Богом. Donc, même au travail, lorsque tu as un privilège, c'est quelque chose que c'est pas tout le monde qui l'a, c'est juste toi qui as cette opportunité. Donc, lorsqu'on parle de privilège, nous, comme croyants, nous avons le privilège d'avoir la gaieté et la joie. Мы хотим иметь силу Божию для нас. Nous voulons avoir la force de Dieu en nous. И Неемия говорит, Неемия 8:10. Et Néhémie nous dit 8:10. Неемия 8:10 написано, радость пред Господом подкрепление для вас. Или же, в другим переводе, радость пред Господом сила наша. Néhémie 8:10, c'est écrit que la joie qui vient du Seigneur, voilà votre force. Amen. Amen. Радость от Бога – это сила. Послушайте, нам нужна сила Божья. Но радость – это сила. Быть радостным – это сила.